Приветствую всех! Вы смотрите выпуск номер 5 «Отчет должностных лиц». С вами Марика Амосова. Кроме готовых выпусков, еженедельно каждую среду в 19:00 подключайтесь и смотрите прямую трансляцию в Инстаграме онлайн «Отчет должностных лиц» в профиле OneClick Якутск. Задавайте свои вопросы, интересующие по теме онлайн-режиме. В этом выпуске выступит с отчетом о проделанной работе начальник управления дорог окружной администрации города Якутска Домотов Валерий Афанасьевич. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый вечер, Валерий. Давайте приступим. Как мы знаем, уже более 2 лет вы занимаете должность начальника управления дорог окружной администрации города Якутска. Расскажите, пожалуйста, основные задачи и в чем заключается ваша должность и ее функции. В целом, управление дорог окружной администрации создано для того, чтобы исполнять полномочия окружной администрации в сфере дорожного хозяйства. Это довольно-таки обширные полномочия, и туда и входят и контрольные функции, и различные функции именно в части исполнения тех или иных задач, которые ставит перед управлением администрации города Якутска. Может быть, какие-то отрасли есть, за что вы отвечаете, потому что у нас люди смотрят, граждане, они особо не понимают языка нашего. Если конкретизировать, то это, конечно, реконструкция, строительство, капитальный ремонт автомобильных дорог, также содержание автомобильных дорог, текущее содержание, летнее содержание, зимнее содержание всех элементов уличной дорожной сети. Элементы — это непосредственно сама дорога, тротуары, и ограждения, бордюры. Все это в комплексе называется уличная дорожная сеть города Якутска, в том числе и элементы освещения, светофорные объекты. Всеми этими элементами, конечно, ведает не только управление дорог, но и структурные подразделения окружной администрации, такие как служба эксплуатации городского хозяйства, акционерное общество «Якутдорстрой», муниципальное казенное учреждение «Главстрой». Все мы вместе занимаемся задачей, чтобы у нас качество дорог и безопасность была в хорошем состоянии. Вы сказали, что туда входят и тротуары, а входят ли туда участки уже во дворах, то есть парковочные места? Непосредственно парковочные места возле автомобильных дорог также входят в нашу деятельность, а внутриквартальные проезды, соответственно, входят в полномочия именно структурного подразделения окружной администрации, именуемого как служба эксплуатации городского хозяйства. Ну и теперь у нас уже прошлый год, 2017. Расскажите про финансирование и сколько денег куда что уходит. Вообще, 2017 год у нас прошел ударными темпами. Мы завершили ряд больших объектов, и, конечно, остались недочеты, но мы их в этом году обязательно завершим. Большими нашими победами является это строительство круговых развязок на пересечении улиц Жарницкого, Калица, Пирогова, Свердлова. После того, как там появилась круговая развязка, и действительно стало удобнее, нагрузка с параллельных улиц, конечно, снялась. Второй нашей победой, я так думаю, является также строительство круговой развязки на пересечении улиц Жарницкого, Объездного шоссе. Данный участок у нас очень загружен, интенсивность движения очень высокая, и убрав там светофорный объект, мы действительно повысили пропускаемость данных участков дорог, можно так сказать. Также у нас в этом году, вы, наверное, заметили, у нас проведены ремонтные работы по улице Чернышевского, Черяева, Ломоносова, уширена проезжая часть улицы Кальвица с 2 полос до 4, оборудованы везде тротуары. При данных работах, конечно, учитывается и работы по водоотведению, по установке автобусных остановок, установке дорожных знаков. Все эти моменты, конечно, учитываются. В этом году также большая работа проделана по улице Жарницкого на участке возле строительного рынка. Так, как мы знаем, строительный рынок — это центр притяжения для населения. Очень много туда ходят наших горожан в части проведения ремонтных работ и закупаются там.
и в выходные действительно данная улица была очень загружена. Но после ремонта, как мы заметили, то, что пропускаемость у нас стала лучше, и действительно очень хорошая улица стала. Ознакомилась с вашим отчетом, и вытекают вопросы. Каждый год выдается специальное разрешение на проезд по территории города Якутска. Общей массы свыше 10 тонн. За период 2017 года выдано 402 разрешения на перевозку крупногабаритного груза на сумму 921 600 рублей. Данное спецразрешение действительно выдается нашим управлением, выдается оно в добровольном порядке. Контроль за соблюдением данного спецразрешения у нас лежит на органе госавтоинспекции. Как я уже повторил, оно выдается в добровольном порядке, выдается оно ежегодно. В заявительном порядке по улице, у нас офис расположен по улице Курашова 1/1, кабинет 8, туда можете обратиться с заявлением. Госпошлина составляет, согласно утвержденному правительством Республики Якутия, 1600 рублей. А также у нас взыскивается денежная сумма по возмещению вреда автомобильных дорог местного значения в период оттайки. Как мы знаем, у нас почва очень нестабильная, и у нас в ходе весенней оттайки грунтов у нас бывают случаи, когда асфальт плывет. В предыдущие годы данной работой также занималось управление дорог. В этом году мы также продолжили эту работу. И основной период, когда происходит оттайка, это май-июнь месяц, ну, сравните поздняя весна, и осенью в сентябре, в октябре происходит. Для того, чтобы постоянно взыскивать возмещение вреда, причиняемого автомобильным дорогам, необходима слаженная работа не только управления, не только администрации города Якутска, но и ряда других органов, в том числе и госавтоинспекции, и необходимо специальное оборудование, такие как пункт весового контроля. Мы знаем, при выезде в город, допустим, у нас ставятся пункты весового контроля на определенных участках дорог. У нас 3 основных выезда и заезда в город — это Намское направление, Вилюйское и Покровское. Вот если все эти направления охватить, то, в принципе, поступление в бюджет по возмещению вреда можно увеличить. Однако, ввиду отсутствия материально-технической базы... То есть их вообще нет? Нет, они были, но ввиду отсутствия материально-технической базы эта работа была как бы заморожена, но в этом году она будет возобновлена, и наши пункты будут расположены именно на направлении Покровского тракта и Вилюйского тракта. То есть будут установлены весы? Да, весы, на которые вот заезжают транспортные средства и крупногабаритные. И, соответственно, если водитель, перевозчик нарушает требования данного закона, то, соответственно, будут к нему применены административные меры. Административные меры у нас имеет право применять государственный инспектор. Хорошо. 26 мая 2017 года поступило письмо от УГИБДД. Вот это вы уже ответили, да. Да? И также вышло 2 распоряжения. Это номер 1575 от 11 сентября прошлого года, 2017, и 1324, это уже у нас 11 августа 2017 года, о подтверждении плана ремонта и реконструкции уличных дорожной сети городского округа на 2018 по 2022 год. Да. Расскажите, какие дороги, что планируется в будущем? Ну, действительно, у нас принято распоряжением, утвержден план ремонта уличной дорожной сети на 5-летку. Туда вошло порядка 70 улиц города Якутска, в том числе улицы и пригородов, и строительство новых дорог. Туда и вошли и мостовые переходы. Работа предстоит очень большая, поэтому мы начинаем эту 5-летку уже в этом году. Начинается у нас ремонтом улицы Чайковского, которая находится в не очень удовлетворительном состоянии. Также завершаем 2-м этапом ремонт улицы Жарницкого. Также по Жарницкого поступало очень много жалоб населения. Также данная улица попала в карту убитых дорог ОНФ России.
Весной, когда они приезжали, мы заактировали все эти улицы, и, соответственно, после анализа проведенного, мы решили, что Жарницкого, Чайковского должны быть отремонтированы именно в этом году. Также у нас планируется ремонт Хатамирасского шоссе и ряд улиц, которые также попали в план 2018 года. А так до 2022 года планируется порядка 80 километров автомобильных дорог отремонтировать внутри города Якутска. То есть бюджет уже есть? Да, бюджет. И какая сумма составляет? Там софинансирование идет от республиканского бюджета и местного бюджета. И, федерального есть? Ну, республиканский предполагает в том числе и федеральный бюджет. И, как мы знаем, в прошлом году Егор Афанасьевич Борисов подписал указ, по которому городу будет выделена сумма для строительства, реконструкции автомобильных дорог. Ежегодно эта сумма будет составлять примерно 600-700 миллионов рублей в зависимости от количества объектов. Потому что если брать 2018 год, то у нас там порядка 8 объектов, а если брать, допустим, 2022 год, там у нас порядка 15 объектов. Конечно, то есть каждый год разное количество объектов? Да. Один вопрос. Я сама, как житель города Якутска, и затор по Октябрьской, это просто невозможно. Там постоянный затор, потому что дорога имеет только 2 полосы, располагается она в центре. Как я помню, по-моему, расширение невозможно, так как там водоотводы идут. Планируется ли расширение улицы Октябрьской? Пересечение, получается, Ярославского и Яркого. Я понял. Вообще улица Ярославского, она... Октябрьская, то есть? Октябрьская, она двухполосная, ширина 7 метров, что соответствует требованиям ГОСТа. При этом расширение там невозможно. Нами также прорабатывались такие варианты, при которых расширяется именно проезжая часть улицы Октябрьская. От 3 до 4, но, к сожалению, там не получается, но при этом путем изменения фаз работ светофорных объектов и путем ремонта радиальных дорог, которые непосредственно связаны с улицей Октябрьской, в принципе, мы можем снизить нагрузку на эту улицу. Непосредственно, если брать тот участок, который вы сейчас сказали, это пересечение улицы Октябрьская и Ярославского возле Рехпалаты, то действительно там имеется проблема именно в части перехода пешеходов. Из-за того, что пешеходный у нас переход, транспортные средства, которые поворачивают направо, они образуют затор. По данному факту у нас также есть обращение гражданина. Данное обращение у нас будет рассмотрено на Межведомственной комиссии по безопасности дорожного движения с участием представителей ГИБДД, с участием представителей УГДН, на котором мы примем коллегиальное решение, что будем делать дальше по данному светофору. Но в большинстве случаев мы идем навстречу пожеланиям горожан и меняем где-нибудь режим того светофорного объекта. То есть нет, дорогу не расширяем, но пешеходу мы можем сделать какой-то переход, да? Не надземный пешеходный переход. В принципе, мы не отказываемся от идеи о том, что необходимо в городе строить надземные пешеходные переходы, но это не предполагает то, что у нас надземные пешеходные переходы будут как по улице Дзержинского, возле круговой развязки. Можно чуть попроще надземные пешеходные переходы оборудовать. А так, это именно на этом участке, в принципе, это работа просто фазы светофорного объекта. Мы постараемся, конечно, данный вопрос урегулировать. Сколько стоит проездной тариф? 25 рублей, если это наличка. По карте там тариф варьируется. На что обращаете свое внимание, когда разговариваете с человеком? На все, что угодно, все, что нравится. Что вы считаете самым дорогим в вашей жизни? Семья. Как вы оцениваете свою работу? Вы отличник, хорошист, троечник и так далее? Ну, я не люблю оценивать свою работу, оценивать будут горожане, руководство. Блондинка или брюнетка? Брюнетка. Как вы думаете, повлияла ли ваша работа в окружной администрации на должности? Вот вы уже с ноября 2015 года, это более уже 2 лет. Повлияла ли на что? Да, ваша работа на окружную администрацию, то есть.
Ну, на город Якутск. Позитивные моменты, Да. в принципе, мне кажется, они имеются. Какая у вас заработная плата? Ну, заработная плата – это для муниципального служащего стандартная заработная плата. Ради чего вы просыпаетесь каждое утро? Ради чего? Для того, чтобы увидеть свою семью, дочку, жену. Ну и, конечно же, смысл всей своей жизни – это семья и работа. Каким вы видите себя в старости? Таким же человеком, каким я сейчас являюсь для своих друзей, для своих родных. Кем и как вы видите себя через 5 лет? Ну, это время покажет. Сейчас не буду гадать. Но предположений нет. Ну, есть, конечно, предположения, но боюсь накапать. Можно ли ремонтировать дороги зимой в снег или в дождь? Конечно, можно. Почему? Есть. У нас очень много есть видеофактов и очень много там получается не только в Якутске, по всей России, и жители всегда возмущаются, как можно ремонтировать дороги в таких условиях. Не все горожане являются дорожниками. Давайте объясним, почему можно ремонтировать дороги зимой в снег и в дождь. Зимой, конечно же, нельзя ремонтировать автомобильные дороги, но при этом зимой можно их содержать. Как я ранее говорил, есть понятие зимнее содержание, летнее содержание, ремонт и реконструкция строительства. Если все это разбить соответственно, по блокам, то там несколько иные мероприятия. Допустим, если по зимнему содержанию пройтись, у нас очень много жалоб поступает, то, что вы зимой песок сыпете, и летом мы задыхаемся от этого песка. Ничего подобного. Зимой песок сыпется для того, чтобы не было скользко и горожанам, и транспортными средствами. Потом этот песок собирается. Зимой, чтобы ровность проезжей части была в нормативном состоянии, применяются инженерные решения разные. В том числе и инертные материалы мы применяем, чтобы была ровная дорога. Конечно, нельзя ложить асфальтовое покрытие ни в дождь, ни в снег. Бывают случаи, да, действительно, когда в этом году резонансное было по улице Черяева, то, что ложат в дождь асфальт, но при этом сфотографировали откуда-то сбоку то, что работники ведут в дождь работу, но при этом они не посмотрели, какие мероприятия были проделаны до того, как положить данный асфальт. Поэтому говорить о том, что все плохо и то, что у нас здесь асфальт ложится и в снег, и в лужу, неправильно. И вы, наверное, сами замечаете, какие изменения произошли в течение 5 лет и как преобразилась улично-дорожная сеть города Якутска. Яркий пример – это улица Ярославского. Я всегда, когда говорю о победах, показывал улицу Ярославского. Никто не верил, что она будет четырехполосной. Раньше все, как мы помним, Ярославская была двухполосная, особо движения по нему не было. Сейчас после того, как расширили, уже все привыкли и уже забыли о том, что Ярославская была двухполосной. Все думали, что там дорога четырехполосная не влезет. Поэтому вот такие вот моменты, конечно, мы рассматриваем любое обращение граждан, в том числе и которые приходят по социальным сетям, в том числе и по OneClick, и следим за развитием всех событий на дорогах. 12 вопрос из 13. Самые ровные дороги мира, на ваш взгляд? В каком государстве, может быть, в стране находится? В каждой стране есть те места, в которых есть неровные дороги. Можно сказать, что у нас в Якутске тоже есть ровные дороги. Самые ужасные дороги, по которым вы ездили? Вот таковых ужасных дорог нету, бывают направления. Но в Якутии, за пределы России, в России? В Якутии есть направления, в России есть направления. У нас было 13 вопросов по второму блоку, это блиц-вопросы, и мы приступаем к третьему блоку, где надо ответить на текущие вопросы «за» или «против». Ипотека. За. ЗОЖ. За.
Чистый город. За. Социальные сети. За. Вегетарианство. Нет. Однополые браки. Нет. Мост через реку Лена. Да. iPhone. Да. Подняться на Эверест. Да. Старость. Да. Ровные и идеальные дороги. Конечно. Да. Ну а с вами был начальник управления дорог окружной администрации города Якутска. Давайте поздравим наших зрителей от имени вашего управления, от имени OneClick Якутск с наступившим Новым годом. Поздравляем вас всех с Новым годом, с праздником Рождества. Желаю крепкого здоровья и чтобы у вас всегда были ровные дороги. Спасибо за внимание и не забываем, что каждую среду в 19:00 подключайся в прямую трансляцию и задавайте свои вопросы. До скорой встречи. Пока-пока.